Я был в боевой группе. Это как заказные убийцы. Один раз поехал на Филиппины. Наша работа была не только убить конкретного человека, но и выслеживать его, следить за его местом работы, квартирой любовницы и так далее. Если бы мне тогда сказали пойти и бросить гранату, я думаю, я бы с радостью пошел. Тогда я восхищался такими людьми. И я был готов провести в тюрьме хоть 15, хоть 20 лет. Наемный убийца, киллер. Звучит внушительно, но на самом деле мы были пушечным мясом. Мы едем на встречу с человеком по имени Ватанабе-сан. За 20 лет он прошел путь от шестерок вышибал до главы клана. Чем всех завораживает Япония? Она всегда производит впечатление какого-то невероятного мира, знаете, из фантастических романов. И даже возникает такое ощущение, знаете, как будто ты вот все время отстаешь немного от этой быстро развивающейся цивилизации, но никогда не поздно это исправить, изменить свою жизнь, окунуться во что-то новое, например, освоить актуальную, востребованную профессию. И поможет вам в этом образовательная платформа Нитология. Нитология – это современный подход к обучению, самые лучшие методики и сильная команда профессионалов, авторов, преподавателей, маркетологов, продюсеров и других специалистов. Абсолютно комфортная образовательная среда и комьюнити единомышленников. Каждый студент активно вовлечен в формирование процесса своего обучения, ведь нитология помогает студенту реализоваться именно через его сильные стороны и не заставляет делать то, что не по душе, то есть индивидуальный, гибкий подход к обучению. У нитологии много разных направлений. Как выбрать то, что подойдет именно вам? Для этого в первую очередь стоит записаться на курс, который называется Digital Start. Первый шаг к востребованной профессии. Этот курс абсолютно бесплатный. Длится он всего 2 недели. И за это время вы можете попробовать себя в разных профессиях и задать экспертам интересующие вас вопросы. Среди самых активных студентов впоследствии будет разыгран грант на дальнейшее обучение в нитологии. Ну и, конечно, после прохождения этого курса определиться с будущей профессией будет гораздо проще. Кстати, о дальнейшем обучении. По промокоду «Люди» всех моих подписчиков ждет скидка 40% весь июнь на любые онлайн-курсы нитологии. Переходите по ссылке в описании и регистрируйтесь на бесплатный курс Digital Start. Я 2 раза делал татуировки. Когда я делал впервые, мне было 21-22 года. Они что-нибудь значат? Здесь карпы. Здесь изображение демона Ассура. Карпы приносят удачу. На спине тоже кентара, схвативший карпа. Это изображение, приносящее удачу и успех в карьере. Карп ведь поднимается вверх по водопаду. Это означает «всегда и везде иди вперед». Давай. Потому что звучит похоже. Поэтому делают такую татуировку. Кто заметил, у нашего героя Ватанабе-сана нет 2 фаланг на мизинце левой руки. Я сначала подумал, это какой-то, знаете, типа обряд посвящения в якудза. Но, оказывается, нет. Это фирменное наказание якудза. Сначала отрезается фаланга мизинца, потом безымянного пальца, потом среднего пальца. Это, если можно так сказать, традиционное японское наказание. Издревле считалось, что таким образом постепенно ослабляется хватка воина на рукояти меча или катаны. Вот смотрите, есть разница. Держу я вот эту катану всей рукой или, например, вот посмотрите, 4 пальцами, да, вот так вот. Уже гораздо труднее. А если, например, 3, вообще жесть. Прям такое впечатление, что, знаете, она вообще у вас прям в руке для красоты, если втроем прям, ну, то есть, вот смотрите, вот я махаю ей вот так полный, а вот так 3 пальцами. Еще и больно очень. Жесть. Идея наказания в том, что человек со слабой хваткой будет нуждаться в помощи других членов банды и не станет отбиваться от коллектива, нарушать правила там и все такое. Понятно, что сегодня мечами вряд ли решаются какие-то вопросы. Но, кстати, пистолет держать 3 пальцами тоже гораздо тяжелее. Но, в принципе, сегодня для якудза обряд отрубания фаланг — это просто пацанский такой, знаете, жест. Причем раньше считалось, что отрубать эти фаланги ты должен себе сам. А как отрубают мизинец? Человек должен сделать это себе сам?
Можно самому, можно кого-то попросить помочь. Резинкой перевязывают. Если сам делаешь, то, например, большим кухонным ножом и ногой надавить. Или стамеской, как у плотника. Поставить сюда острием и потом ударить молотком. Удобнее, конечно, если кто-то поможет. То есть не кинжалом? Кинжал — это вы, наверное, имеете в виду короткий меч, который носят за пазухой. Там же сухожилие, так просто не перерезать. Стамеской быстрее. Ватанабе-сан первую фалангу отрезал себе сам за жестокий косяк, а вторую за то, что однажды попытался выйти из ячейки, потом вернулся, ну и так далее. Чтобы разыскать его, сейчас нам пришлось отправиться в сторону одного из самых гангстерских районов Токио. Бывшие коллеги по якудзе до сих пор приходят к нему в храм и в основном не с самыми добрыми пожеланиями. Хотя я и рассказываю свое преступное прошлое, я считаю, что это необходимо. Я понимал, что раскрываю свое местонахождение, и меня может ждать расплата со стороны преступного мира. Ну и в общем-то, как и ожидалось, мне поступали угрозы от той организации, в которой я раньше состоял. Были опасения, что, возможно, не следует рассказывать про все дела прошлого. Но сейчас такое время. Все больше людей рассказывают о себе на видео. Мне приходили угрозы, чтобы я не болтал. Приходили, угрожали те, кто до сих пор остается в криминальном мире. Япония из-за ковида не выдает визы уже несколько месяцев, поэтому, чтобы организовать мое интервью с Ватанабе-сан, туда отправился корреспондент «The Люди» в Токио Чингис. Едем мы с вами в район, который чуть-чуть уходит на север от знаменитого района Санья. В свое время здесь были очень много дешевых ночлежек, где можно было остановиться там за какие-то копейки. И там в основном жили подневные рабочие, то есть люди, которые не хотели работать постоянно или не могли. А почему они не могли? Ну, например, были отставные якудзы, которые выпадали из социального общества, и ничего не оставалось, кроме как жить в такой сложной обстановке. Либо люди, которые сбежали от кредитов и скрывались от своих кредиторов. Ну, всякие могут быть обстоятельства, но район довольно сложный и криминальный. Рядом находится Йошивара, знаменитый японский квартал токийский с веселыми, назовем так, женщинами. Полиция, например, настойчиво рекомендует поставить на велосипед 2 и больше замков, иначе с одним замком его обязательно угонят. Да, друзья, это вам не Венесуэла. Район выглядит как абсолютно чистый, благополучный, красивый довольно-таки. Аутентичность квартала выдают прям, вот смотрите, прям некоторые детали. Начинается аутентичная такая Япония. Дедушки с колясками ходят, очень много пожилых. Магазинчики, вот видите, такие, которых в обычной туристической Японии, которые там Гейнза, Шибуя всякая, вы, конечно, не увидите. На туристическую Японию действительно не похоже. Приглядитесь к тем самым отелям-ночлежкам. Реклама на этих маленьких отельчиках частных звучит очень неожиданно. Типа, у нас есть цветной телевизор в номере, или у нас есть кондиционер. Для остальной Японии это само собой разумеется, для обычного отеля. Если это нету, это большой минус. А здесь подаются, что это есть как супер большой плюс. Еще немного и нас встречает сам Ватанабе-сан, глава ячейки якудза в отставке. Это наш сегодняшний герой Ватанабе-сан. Ну что, начнем. В японском доме этот дом сочетает в себе буддийский храм, очень крутая лестница, и сочетает дом. Уже слышится аромат буддийского храма курений.
У вас бывает такое, что пытаешься заснуть и вспоминаешь историю, за которую тебе было стыдно бог знает когда? Я однажды летом жил в квартире знакомых, пока они были на даче. А потом улетел в отпуск. И тут мне звонят хозяева квартиры и кричат, что прорвало трубу и заливает соседей. А я-то в Турции до сих пор вспоминаю просто реально свой ужас. Я очень хотел, чтобы такого больше не повторялось, и теперь у меня дома стоит профессиональная система безопасности Ajax. Причем для ее установки не потребовалось портить ремонт, чтобы где-то прятать провода, потому что все датчики беспроводные. Датчики Lix Protect моментально реагируют на попадание воды и присылают уведомления прямо на смартфон. Еще на стадии ремонта можно установить электроклапан и в связке с реле от Ajax перекрыть воду в случае потопа хоть из Японии. От непрошенных гостей защитит Motion Cam. Это датчик движения с фотокамерой, который вслед за сигналом тревоги присылает на смартфон серию анимированных фотографий. А ты сам поймешь, вор это или кто-то зашел цветы полить. При этом датчик не реагирует на домашних животных, на котов, собак весом до 20 килограммов и ростом до 50 сантиметров. Ну а на случай пожара у меня установлены датчики дыма Fire Protect. В связи с постоянными командировками особая фишка лично для меня — это то, что в приложении можно добавить доверенных людей, которым тоже придет извещение и которые помогут решить проблемы на месте. Кроме того, Ajax можно подключить к пульту охраны, и тогда уже через несколько минут на место прибудут охранники. Отправляясь в путешествие, я чувствую себя гораздо увереннее, зная, что мой дом находится под защитой Ajax. Если вы тоже хотите спать спокойно, закажите Ajax по ссылке в описании и получите датчики протечки Lix Protect в подарок. Поторопитесь, акция действует до 15 июня. Слово «якудза» означает комбинацию карт в японском аналоге блэкджека. Причем худшую комбинацию. Получив 3 карты якудза, то есть 8, 9 и 3, игрок зарабатывает 0 очков. То есть таким образом якудза — это как бы намек на то, что это те, кто ведет жизнь с нулем в кармане. Ну, пропащие люди. Важный момент: словом якудза называют не какую-то конкретную группировку. Так говорят абсолютно про всю мафию Японии. В нее входит примерно 1,5 десятка семей, но самых мощных кланов всего 3. Первая семья якудза Ямагучи Гуми считается самой крупной криминальной организацией во всем мире. По данным Агентства национальной полиции Японии, на 2020 год в ней состояло почти 4000 членов, но это по статистике, в реальности гораздо больше. Оборот клана, как у транснациональных компаний. Ямагучи зарабатывают миллиарды долларов за счет вымогательств, азартных игр, секс-индустрии, на откатах от строительства тоже довольно много зарабатывают, торговля оружием. Их штаб-квартира как раз находится в портовом городе Кобе на острове Хансю. Знаете, какой перец? Это их нынешний Кумичо. Просто верховный вор. Его зовут Кеничи Шинода. Одет реально как в кино. Кстати, правильно говорить не главарь, а председатель Ямагучи Гуми. В 2005-м он взял под свой контроль 40-тысячную армию Ямагути, организовал филиалы в 18 префектурах, вторгся в регион Канто, который традиционно не являлся территорией Ямагути. Чувак известен своей народностью. Например, по пути на церемонию, где его должны были назначить верховным вором, он отказался от лимузина с шофером и поехал на обычном поезде. Также говорят, что он может спокойно остановиться у простого ресторанчика, зайти поесть лапши. Вторая крупнейшая семья якудза — это Сумиёси Кай. Базируется в основном в Токио, формально у них 2600 членов, но снова это формальность. Контролируют престижные районы Токио — Кабуки-чо и Гинза. Зарабатывают тем, что в основном собирают деньги с магазинов, находящихся на их территории, да посредством, в общем-то, старого доброго рэкета. От своего главного конкурента, первой семьи, отличаются тем, что у них нет такой жесткой структуры подчинения главному. Лидер группы здесь делит полномочия между несколькими заместителями. Третья крупнейшая семья якудза — Инагава Кай. Штаб-квартира в Канто, около 2000 подтвержденных членов. Еще в 80-е годы активы клана оценивались в $1,5 миллиарда. Группа известна тем, что в 2011-м, когда случилось землетрясение и цунами, отправляла припасы в пострадавшие районы. Сферы деятельности в целом у них те же: наркотики, шантаж, проституция. Один из самых прибыльных видов деятельности – вымогательство. Наш герой Ватанабе-сан, который, кстати, был членом той самой первой и самой крупной семьи Ямагути Гуми, долгое время занимался как раз этим. Но уверен, вам бы в голову не пришло вымогать деньги так, как это делал он.
Мы пришли в строительную компанию, которую держали бывшие якудза, работавшие по незаконным схемам. Я взял с собой младшего помощника. Мы принесли 2 ведра с экскрементами, в общем, с дерьмом. Засунули в ведро курицу и выплеснули там эти ведра. Бросали фейерверки, как будто это динамитные шашки. Запугивали их таким образом. Разумеется, они надолго не могли работать. Сейчас мне очень стыдно за то, что я делал. За это я попал в исправительное учреждение для несовершеннолетних. Отец мой хоть и работал таксистом, но еще и подрабатывал, собирая и сдавая вторсырье, потому что денег на жизнь не хватало. Очень много работал и много пил. А когда напивался, становился буйным. Бил мать, гонялся за ней с кухонным ножом. Она убегала. Такие воспоминания у меня есть из детства. Он был труженик, но пьяница. И мать с ним намучилась. Он мог опрокинуть стол с едой, которую она приготовила. Таскал ее за волосы. Мне очень сильно врезались в память такие картины из детства. Отец родился в бедной деревушке, и у него было много братьев и сестер. А в такой традиционной местности принято, что старший сын остается в родительском доме, а всех остальных выгоняли. Крутись сам, как можешь. Я думаю, он чувствовал одиночество из-за этого. Плюс всякие житейские невзгоды, и он выплескивал все это на мать. Я это понял только спустя много лет. Но тогда, в детстве, я ненавидел, когда отец пил. У него становились страшные глаза. Я думал, что я никогда не буду пить алкоголь. Никогда не стану таким, как отец. Естественно, я хотел поскорее вырасти, стать самостоятельным и уйти из дома, чтобы не жить с таким отцом. Я занимался дзюдо и довольно успешно. Участвовал в соревнованиях и побеждал. Но в 1-2 классах средней школы я постепенно начал отбиваться от рук. Я стал общаться с плохими ребятами, потому что был силен в драке. Пробовал курить, постоянно дрался. Стал главарем банды малолетних, бил тех, кто слабее. Постепенно все дальше уходил на преступный путь. Так что уже в средней школе я попал в преступный мир якудза. По-русски это как мафия. Ушел из дома. Сейчас, например, есть закон о защите и развитии молодежи, и вовлекать молодежь в преступную группировку раньше 20 лет, то есть раньше совершеннолетия, нельзя. Это будет нарушение закона. Но в мое время часто такое было, что люди приходили в преступные группировки после окончания средней школы. Первая жесть началась прямо на переменах между уроками. В школе драки были в основном между хулиганами, чтобы выяснить, кто сильнее. Например, драки с боссо-дзоку. У меня был очень крепкий лоб, и я разбил немало носов. Но кровь была? Кровь была? В то время было популярно прийти на школьный выпускной или еще на какое-то школьное мероприятие, сбившись в банду, размахивая деревянными мечами или подобным оружием, и бить школьные окна, запугивать учителей. Когда я был в средней школе, такое было, и я такое останавливал. Выступал как буфер между враждующими сторонами и осаживал их. Что касается наркотиков, то в мое время было распространено среди школьников дышать растворителем через пакет, чтобы словить трип. Наркотики же были дорогие, так что их особо было не достать. Так что были люди, которые дышали таулолом, но у меня это расхлябанное состояние вызывало омерзение, так что я это терпеть не мог. Я таких торчков бил. Я прям не мог выносить, когда я видел их шатающимися. Я был барменом в ночном клубе. Там играл джаз, гости были в бабочках, и я смешивал им коктейли в шейкере. И туда часто приходили якудза. Приезжали на дорогих иномарках, на Линкольнах, например. И когда такой приезжает с шиком в ресторан, а ты паренек с окраины, то, конечно же, ты думаешь, что он крут. Так что я все больше ими восхищался. Перед тем, как попасть к якудзе, я вступил в ультраправую группировку. В России, я думаю, такие тоже были.
В Японии ультраправые — это такие оголтелые патриоты, которые поклоняются императору, которые ходят к российскому посольству с лозунгом «Верните северные территории» и прочее. И в этой правой группировке я состоял после окончания средней школы, лет с 15-16 и до совершеннолетия. И хоть это и политическое движение, но занимались мы, в общем-то, давлением на организации с помощью этих автобусов с мегафонами. Как раз то, чем занимается якудза. Так что попал я к якудза через ультраправых. И еще до 20 лет я несколько раз попадал в полицию за нанесение побоев, или, например, как-то раз мы разгромили коммунистический штаб. Тоже типичное ультраправое занятие. Тогда меня тоже арестовали. Первый серьезный срок Ватанабе получил еще до совершеннолетия. Оно в Японии наступает в 20 лет. Как раз за ту самую курицу в дерьме, которую они запустили в офис строительной компании. Парню вменили статью blackmail, то есть шантаж. Свою первую тюрьму он довольно хорошо помнит. В современной Японии, конечно, такие воспитательные методы уже неприемлемы. С утра и до полудня гоняют. Бег, прыжки, отжимания. И по 300, и по 500 раз. Приседания. Программа заполнена полностью. Выматывались так, что тошнило. За любое нарушение, как и в России, сразу в изолятор. Я постоянно нарушал правила. Круглый год напролет торчал в изоляторе. Летом там было как в сауне. Там есть такая маленькая дверца, через которую просовывают поднос с едой. Я высовывал туда голову, чтобы хоть немного охладиться. Из тюрьмы вышел уже совершеннолетним, и именно здесь началась его карьера якудзы. Та самая ультраправая группировка, которая громила коммунистов и запускала куриц в какашках, примкнула в итоге к самой могущественной семье якудзы в Японии Ямагути-гуми. И Ватанабе тоже стал их членом. Посвящение, кстати, очень интересный ритуал, послушайте. И, например, посредник обращается к новичку. Если впредь Аябун скажет тебе, что белое — это черное, значит оно черное. На это новичок в знак согласия осушает ритуальную чарку и убирает ее за пазуху. Вот такой проводится ритуал, на котором посредством клятвы закрепляется связь Аябун-Кабун. Оябун – это глава мафиозного клана. Да, у якудза очень жесткая иерархия. В основе лежит традиционная для Японии мужская клановая организация. Глава клана, он же Оябун, шеф, или еще его называют кумитё, это как бы старший начальник. Он начальник всех и над всеми. Далее в иерархии следует сайко коман, это как бы старший советник. Дальше со хамбутё, глава штаб-квартиры. Потом идет вакагасира, второй человек, заместитель. Потом идет Фуку Хамбутё, помощник шефа. Все они командуют некоторым количеством банд, и в целом как бы их влияние, их реальный статус, то, как их воспринимают, в принципе, и люди там, и там, как коллеги, что называется, это все зависит, каким количеством штыков они командуют. Если Кумитё погибает, один из его подчиненных занимает его место. Почти все, кто вступает в ряды якудза, покрывают свое тело татуировками. Фактически это как бы реально делит жизнь в Японии человека на до и после. Потому что в современной Японии для обычных людей ты навсегда становишься вторым сортом. Дело в том, что в древней Японии человек с татуировкой становился персоной нон-грата. Его изгоняли из семьи и общества, обрекая на полную изоляцию. Это связано было с тем, что, как правило, татуировки носили преступники. И преступникам, как правило, делали эти татуировки на видном месте. И вот по этим изображениям, которые накалывали там на руки, на лица, можно было даже иногда понять, в какой тюрьме сидел этот человек, сколько он отбывал наказания. Есть версия, что позднее, в 18 веке, в Японии на тела преступников наносили уже не татуировку, а клеймо. Причем чаще всего тоже на лицо или руки. То есть максимально открытое какое-то пространство сразу видно. Так вот, человек фактически вычеркивался из общества таким образом. Так вот, предполагается, что якудза закрашивали это клеймо обширными татуировками. По другой версии, наносили их на тело как знак принадлежности к какой-либо особой группе. Ну, например, крестьяне и ремесленники при вступлении в якудза получали новые воинственно звучащие имена. Послушайте, например, там было такое же имя Тигр, Журавль. Прикиньте, Антон Журавль. А? Круто. Было еще популярное имя 9 драконов, Ревущая буря,
Лядов, ревущая буря. Бля, классно, да, звучит? Сегодня татуировки якудза — это целые картины на спине и груди. Ими покрывают иногда даже большую часть кожи, вплоть до гениталий. Да, реально бывают татуировки прямо на члене. Рисунки покрывают кожу настолько, что это иногда даже препятствует потоотделению и блокирует вывод из тела токсинов, что в итоге, в общем-то, перегружает печень. Причем посередине груди всегда остается место для иероглифов, имени твоего Аебуна. Многие якудзы во время фотосъемки даже просят замазывать им эти имена. А многие, как, например, наш Ватанабе, со временем покрывают себя новым слоем татуировок, чтобы скрыть, ну, хотя бы часть своего прошлого. Ватанабе со школы был нереально упертый прям. Вот не зря говорят, знаете, есть такая фраза «характер и есть судьба». Он реально лбом пробивал себе дорогу, хоть и в криминальном мире, но делал это весьма успешно. Я занимался выбиванием долгов. Например, человеку выставляли в баре счет на 3-5 миллионов йен, или человек по личным обстоятельствам вынужден был брать в долг у якудзы 10-20 миллионов йен. И опять же, я потом выбивал эти деньги. Это был один из источников наших доходов. Помнит он какое-нибудь выбивание долгов, я не знаю, которое больше всего ему запомнилось, как вот это происходило? Бывало и такое, что я прихожу, а там меня уже ждут другие якудзы. Таких эпизодов было бесчисленное количество. В такой ситуации якудза приходят на переговоры, чтобы придать человеку уверенности, как бы в роли телохранителя или вместо него. Если рассказывать о том, что мне больше запомнилось, то вот, например. Как-то раз я отправился взыскивать долги в традиционную японскую гостиницу. Разгульный сын хозяйки наделал кучу долгов там и сям, был замешан в разных мошеннических схемах. У него были огромные долги. Поручителем была его мать, хозяйка гостиницы. Прихожу туда я, якудза, говорю ей: мне нужно поговорить с вашим сыном, за ним числится огромный долг. А мать его худенькая, болезненная, вены на руках вздутые, руки трясутся. Как я ее увидел, стало мне ее жалко. У якудзы есть принцип никё, то есть мы за справедливость. В тот момент я ее пожалел. Я ей сказал: я не буду с вас ничего брать, я уйду. Но вы поймите, что в следующий раз придет другой якудза. Так что скажите своему сыну, чтобы он поскорее разобрался с долгами. И ушел, ничего не взяв. Бывали моменты, что я видел, что собеседник во время разговора начинает сердиться и сжимает пистолет за пазухой. Я даю понять, что у меня тоже пистолет. Такое бывало. Если он достанет пистолет, выстрелит, то все. Так что, разумеется, бывают такие критические моменты. За нами обоими стоит организация, поэтому если видят, что ты уступил, заплатил деньги, то пойдет молва, что ты слабак. Но, честно говоря, были и гораздо менее благородные эпизоды. Было время в моей карьере якудза, когда я специализировался на заказных убийствах. Всякое было. За это вы попали в тюрьму? Нет, за это я не сидел. Среди моих подчиненных были люди, которые сидели за убийство лет 15. Кто-то сидел и около 20 лет. Полжизни за решеткой. Есть и те, кто умер в тюрьме. Много было людей, которые садились, выходили и снова садились. То есть были случаи, прям когда приходилось убивать людей? Лично я? В группе было дело. Это же конкуренция внутри группы. Есть группа, есть верхушка. И чтобы попасть наверх, все соревнуются, кто больше врагов убьет. У якудзы работа такая — убивать. Он лично убивал кого-то? Я сам никого не убил. Я не могу вам сказать, в кого и сколько раз я стрелял, но было такое, что я вламываюсь в квартиру, где должен быть босс вражеской группировки. Открываю дверь, а там старик. Босс знает, что за ним охотятся. Сам убегает, а вместо себя оставляет старика. Возможно, с целью получить страховку. Не суть. Я направляю на него пистолет, а он хрипит в ужасе. Я вижу, что это старик. Ну и я ушел оттуда по-быстрому. Мне случалось оказаться рядом в тот момент, когда убивали знакомых мне людей. К счастью, ни разу никого не убивали прямо на моих глазах, но многих из тех, кого я знал, убили. Много всего было.
Ну вот помню, как мы гонимся за убегающим врагом, а у меня из-за спины раздаются выстрелы. Товарищ из моей же группы торопится, стреляет в убегающую цель. Чуть меня не пристрелил. За все время его нахождения в Якудзе, может быть, он помнит какую-то перестрелку, которая произвела на него самое большое впечатление, запомнилась самая какая-то вот яркая. Было ли что-то такое? В те времена, когда я был в группе заказных убийц, я один раз ездил на Филиппины. Наша работа была не только убить конкретного человека, но и выслеживать его, следить за его местом работы, квартирой любовницы и так далее. Если бы мне тогда сказали пойти и бросить гранату, я думаю, я бы с радостью пошел. В особенности в кансайской группировке очень ценились люди, готовые броситься грудью на амбразуру, рискнуть собой. Таких уважали. Они постепенно поднимались по карьерной лестнице. Сейчас это уже просто система, но тогда я восхищался такими людьми. И я был готов провести в тюрьме хоть 15, хоть 20 лет. Заказной убийца звучит внушительно, но на самом деле мы были пушечным мясом. Мне эта жизнь скоро надоела, и на некоторое время, на несколько месяцев, полгода, я решил завязать. Все-таки я устал. Невозможно же всю жизнь быть пушечным мясом. В общем, на некоторое время я вернулся домой и стал помогать отцу с его утильным бизнесом. До того я с отцом не был особо близок, но тут мы с ним пообщались и впервые пришли к взаимопониманию. И вот я завязал, вернулся домой, но многие знали, что я бывший якудза, и стали приходить ко мне, просить помочь с взысканием долга и за прочими профессиональными услугами якудзы. Приходил, например, ко мне агент по недвижимости. Ему нужно выкупить землю, это был уже закат эпохи инвестиционного бума. И я иду с ним, чтобы поговорить, слегка припугнуть владельца и довести переговоры до подписания договора. И вот за такое посредничество я разом получаю столько денег, что только дурак станет работать на обычной работе. Совсем другие деньги. За взыскание долга, например, я разом получал и 500 тысяч, и 1 000 000 йен. Работать в поте лица, зарабатывать честным трудом, естественно, у меня началась ностальгия по прежней жизни. Я пошел в свою прежнюю организацию, но ее уже распустили. Вышестоящая организация перешла в другое подчинение. Прежнего босса застрелили, его противник как раз должен был выйти на свободу. Мои братья, товарищи по группировке, хотели убить его, чтобы выслужиться. И вот один из моих младших товарищей пришел ко мне за советом. Я думаю, он пришел ко мне, потому что не мог сделать это в одиночку. Мы пошли с ним в исправительное учреждение. Там отсидевших длинный срок преступников адаптируют к жизни в обществе. У них там был перерыв, и им можно было ненадолго выйти на улицу. Он вышел, и мы его похитили, если говорить по-простому. Отвезли его в горы, я приставил пистолет к его голове и спросил, что он собирается делать. Собираешься жить по-честному? Я готов застрелить тебя прямо тут и избавиться от машины. Он заплакал, сказал, что хочет покаяться в смерти младших товарищей, постричься в монахи и всю жизнь жить, искупая свою вину. В итоге мы не стали его убивать. Заставили написать расписку о том, что он распускает банду, сфотографировали его, и вот с таким почетным трофеем я вернулся в мир якудзы. Я в какой-то момент задался вопросом, как вообще такое возможно, что в суперсовременной Японии по сей день существует настолько могущественная криминальная группировка. Чтобы вы понимали, до недавнего времени у кланов якудза были офисы, которые выглядели примерно так же, как какие-нибудь
банковские отделения с вывесками, списками сотрудников и табличкой на входе. Именно эта открытость отличала японскую мафию от любой другой. Теперь в Японии они тоже закрыты, как и везде. Так как же появились якудзы? Я охренел от того, когда узнал, что кланы якудзы начали формироваться настолько давно, что в тот период еще даже не сформировалась такая страна, как, например, США. Все началось в период, который называют Эдо, 1603-1868 год. Это время, когда в стране устанавливалась диктатура. Да, диктатура в Японии, которая сегодня у нас ассоциируется исключительно с прогрессивностью и демократией. В те годы Япония находилась за железным занавесом, не вела торговли и практически не сообщалась с другими странами. В стране активно росло социальное неравенство, из-за чего феодалы, условно фермеры, начали обращаться к самураям, чтобы те вписывались за них при конфликтах. Некоторые обращались не к самураям, а к якудза. Эти парни действовали из-под тишка. Таким образом сформировались первые два клана. В них вступали вассалы, которых правительство лишило земель, а также разжалованные воины-ронины, которые не уберегли своего хозяина от смерти. Со временем они стали организовывать азартные игры в городах и хорошо зарабатывали. Жесткая дисциплина и взаимная преданность якудза создавали условия, при которых высокопоставленные лица и богатые коммерсанты привлекали гангстеров в качестве телохранителей, а также для выбивания долгов. Кроме того, якудза охраняли свои кварталы от воров, грабителей и насильников. Поэтому даже была популярная поговорка: «Днем нас защищает полиция, а ночью якудза». Первый достоверно описанный босс якудза – Банзунин Тюбэй. Такой Робин Гуд по-японски. У него был свой игорный дом, и к нему обратились власти с просьбой найти людей для прокладки дорог города. Так вот, он придумал, что картежники, которые проигрывались в его игорном доме, должны были отрабатывать долги на стройках. С тех пор якудза стали воспринимать как условную такую биржу труда при поиске рабочих на час. К ним по сей день, на самом деле, обращаются за людьми абсолютно из разных сфер. У меня была теперь своя группа. Я женился, все в жизни складывалось более-менее хорошо. Так сказать, попутный ветер и полные паруса. Что касается взаимоотношения с людьми, я закончил только среднюю школу. Но поскольку я был боссом якудзы, то все, будь то председатель совета директоров больницы, будь то директор фирмы, будь то депутат парламента, я смог общаться со всеми более-менее на равных, и от них стали поступать разные заказы. Я основал компанию, чтобы разделять серые доходы и легальную прибыль. Самого скандального главаря якудзы 20 века звали Тадамаса Гото. Это был тоже упертый чувак вроде нашего Ватанабе. Он тоже прошел путь от шестерки на улице до Аебуна и самого влиятельного криминального авторитета Токио. Говорили даже, что он был крупнейшим акционером Japan Airlines. На минуточку, это была вообще-то крупнейшая и вообще как бы первая авиакомпания Японии. Так вот, в 2001 выяснилось, что он много лет шпионил для ФБР, американских спецслужб. Он просто сдавал своих подельников, причем даже тех, с кем союзничал. Самое интересное – это награда, которую ему выдало ФБР. Ему помогли, знаете, с чем? Со сложнейшей операцией по пересадке печени. Помните, я рассказывал, что из-за обильных татуировок у всех якудза проблемы с печенью. Так вот, болезни усиливаются еще и обильным алкоголем. Так вот, ушлому Гото проблему удалось решить. Через 7 лет после скандала Тадамаса Гото принял сан буддийского священника. Почти так же, как наш герой Ватанабе. Как-то раз меня черт попутал. Я пошел в комнату в отеле. Молодой барыга принес мне туда наркотики. Они в таких упаковках. Тогда в аптеках можно было свободно покупать шприцы. Я пошел в ресторан и в туалете набрал воды в шприц. Укололся, но на меня совсем не подействовало. Но когда я вернулся в комнату в отеле, у меня начало бешено колотиться сердце. Я подумал, что оно сейчас разорвется, и я потерял сознание, как будто рубильником выключили свет. Мое сознание вышло из тела, и я увидел себя валяющегося на полу. Я тогда подумал, что надо же, сознание у человека продолжает существовать помимо тела. Ну и прочие странные ощущения я тогда испытал. Но я никому не стал тогда это рассказывать. Я был молод. Подумал, все скажут, что я просто обдолбался. В итоге меня спасли,
Вызвали скорую помощь. Сотрудник отеля открыл дверь мастер-ключом, и меня отвезли в больницу. И там откачали. Для меня это стало мощным духовным опытом. Но тогда я спрятал эти мысли поглубже. Но уже позже, когда меня замели по мелкой статье, мне тогда было уже за 30, может ближе к 40, в полиции я сохранял молчание. Они не могли взять с меня показания. Я продолжал противостоять полиции. Но когда меня поймали, у меня в целом все в жизни шло наперекосяк. И брак мой стал рушиться, и отношения с людьми разладились, и финансовые трудности начались. Когда меня поймали, у меня в кошельке было пусто, а якудзы ведь должны скидываться в общак. И как раз в этот момент завтра надо платить, а у меня совсем не было денег. И тут за мной пришли. У меня было ощущение, как будто мне сказали, что мое время вышло, и я пошел в полицию. Но я ничего не говорил, ничего не признавал и не подписывал. Полное молчание. Ну, разве что о погоде поговорить. И тут у меня внезапно началась такая страшная боль, как будто мне над переносицей кусок свинца в голову всадили. Такое появилось ощущение. Я не знал, что произошло. Сейчас я понимаю, что там находится чакра, и это было сообщение мне, что настал поворотный момент в моей жизни. Он хотел расширить свою банду, но в Токио, в отличие от других регионов, каждая улица четко закреплена за своей группировкой. Об этом знают не только банды, но и полиция. И как только появился новичок Ватанабе, его сдали, арестовали, и он в очередной раз оказался в тюрьме. Потом я вышел, на выходе меня ждали мои ребята. Посмотрел я на них и подумал, что я почти никогда не жил честной жизнью, и единственное, что мне остается, это быть якудза. Но одновременно я где-то в глубине души чувствовал к этому отторжение, что я так больше не могу. Ну, я сказал, что завязываю, но так просто тебя никто не отпустит. Но в итоге меня исключили из группы. Я пытался завязать, работать честно, но в итоге все равно околачивался в подпольном мире. Работал вышибалой у ростовщиков, в панчико. В общем, все то же самое, что и якудза делает, только не под их именем. Так что положение совсем другое, плохое. Мои подчиненные умирали от передозировки наркотиками, попадали в тюрьму, умирали в тюрьме от пуль. Вокруг было много смертей. Я понимал, что так нельзя. И чтобы как-то заполнить эту пустоту, эту печаль, я каким-то естественным образом начал ходить в буддийский храм. Ходил смотреть обряд хома. Так я постепенно пришел на духовный путь. Сегодня он ведет практики в буддийском храме. У Ватанабе есть свой сайт, где он рассказывает о своих методах излечения. К нему может записаться, в общем, любой желающий. Постепенно мне это стало невыносимо. Меня разрывало внутреннее противоречие из-за того, что с одной стороны я продолжаю заниматься криминалом, но с другой стороны меня тянет к духовным практикам. Я пошел к этому настоятелю Кадзики, а он был очень известный целитель, излечивал рак и подобные вещи. Он посмотрел на меня и сказал: «В тебе есть сила, попробуй». Я был 16-м учеником. Было много учеников старше меня на этом пути, но многие из них, кто хотели стать священниками, много раз получали отказ, а я с первого раза получил одобрение. И с того момента я стал священником. И первой моей работой священника стало отпевание моего бывшего подчиненного, который умер в тюрьме. Семья от него отреклась, и у него не было никого из близких, некому позвать священника. Никого из родных нет, только сожительница и ее ребенок от прошлых отношений.
Но поскольку это был мой бывший подчиненный, он был мне как член семьи. И хоть я и только-только стал священником, я пока что не мог сам проводить похороны. Тем более это был человек без родни, без близких. Так что я попросил договориться и смог устроить для него похоронный обряд. Это была моя первая работа как священника. Я писал об этом в блоге, всякое было. И я понял, что такое прощение. Уйдя из преступного мира, оказалось, что дохода у меня нет. Тем более, зная мою репутацию. Целительство, монашество. Но я не такой священник, который получает много запросов провести похороны. Все мое имущество — 2-3 тысячи йен в кармане. Было и такое, что я полдня ездил безостановочно по кольцевой линии токийского метро. И думал, что же я делаю? Люди мои, в следующем выпуске я познакомлю вас уже не с бывшими, а с действующими якудза. Ребята, которых называют новой школой японской мафии. Они уже не делают себе татуировок, не отрубают фаланги и большую часть бизнеса ведут в белую, но по-прежнему остаются одними из самых дерзких мафиозных группировок мира. Это был Лядов. Подписывайтесь на канал.